Здравствуйте, уважаемые зрители канала Market Камин. Делаем электрические камины. Это у нас выставочный зал при производстве, кто не знает. Тут у нас всегда рабочая обстановка. Собираются какие-то новые камины. Вот заготовки. Скоро будут на них обзоры. Сейчас у нас готов камин, который называется Chester Lux. Это камин-бар с дверками по бокам. И может быть в варианте с открытой полочкой, вот как здесь, сверху. А может быть и с ящичком с выдвижным. В данном случае это маленький камин, ну относительно маленький. Ширина его 1,10 м, высота 90 сантиметров и глубина 40 сантиметров. Цвет подобрали по образцу покупателя. Такая вот светленькая вишня, рыженькая. У нас натуральный шпон. Шпон тонируется морилками и покрывается лаком. Дверки в данном случае открываются от нажатия. Слева одна полочка, справа заказчик попросил две полочки. Да, обратите внимание, шпон сделан даже внутри, даже на полочках и даже на задней стенке. Это все натуральный шпон. То есть это стоит довольно дорого, но выглядит хорошо. Здесь установлен современный очаг 23 дюйма. Обратите внимание, какое эффектное пламя. Дровишечки такие реалистичные. Звук потрескивания хороший. Есть функция обогрева. Есть такой вот пультик. Все можно настраивать с пульта. Звук, яркость, скорость пламени можно регулировать, подсветка и обогрев. У нас на очаге на эти много уже обзоров, не буду подробно останавливаться. Кому понравился такой камин, можете у нас на сайте набрать в поиске товаров Chester, прям по-русски. И там выскочит целая куча их вариантов. Размеры делаем разные, 1,60 м, 1,80 м. Вот как здесь 1,10 м можем сделать, и любой размер можем сделать. Все с вами обсудим. Но придется подождать немножко изготовления. Не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень сильно любим. Подписчики помогают продвигать видео. Ждем ваших заказов. Всего доброго.